Привет всем, с вами Ирина, и вы у меня на канале «Страницы из моей жизни в Англии». Вчера мы ездили в гости к дяде Пола, там сделала фотографии, где и меня запечатлели. Мне не понравилось то, что я выгляжу толстой снова. Сегодня решила взяться за себя. Буду стараться по утрам совершать прогулку, хотя бы 5000 шагов делать. Погуляла с собаками, а сейчас решила несколько бросков сделать самостоятельно, потому что собакам хватит. Лили тоже у меня толстая, а Черри старая, поэтому Лили, конечно, погуляла больше, Черри только один бросок сделала. Им шагом меньше досталось. Посмотрите, что я сегодня купила. Camping Games Table. Вообще столик раскладной, металлический, для кампинга, для лагеря, для отдыха на природе. Но я преследовала не эту цель. Его можно использовать как стол для наших сборищ. У нас есть хороший пластмассовый, а другой у меня деревянный. Он нестабильный, неустойчивый. Пластмассовый для оклейки обоев. Мы используем как стол для наших сабантуев, вечеринок. Но не хватало мне еще одного столика. Я все-таки такой столик нашла. И еще его можно использовать как игровой столик. Скатерть постелил, когда надо поставить что-то и кушать за ним. Скатерть убрал, играя в шашки, шахматы или еще во что-то. Сегодня 23 августа 2022 года. Я взялась за себя. Утром выхожу гулять с собаками. Где-то час хожу. Может, больше. Come on, Черри, come on. Вчера Черри прямо скакала. Сегодня она что-то идет медленно. Не совсем интересно. Каман, каман, каман. А еще я купила небольшую тепличку. Размер у нее 143 сантиметра длина, 73 ширина и 195 сантиметров высота на макушке. Вот она угловатая немножко. Посмотрите, какая. Вот такая. Вот они размеры. Ну, соберем, посмотрим. Черри активно принимает участие. Right, not clear picture. And I'll turn it over so you can get a picture of the front. Pull the leg. Can you, while I push these in, can you pull it up? That's it. And can be higher, yeah? No, that's it. That's as it goes. Two positions. Two positions, yeah. Right, down again. That's it. Oops. Okay. Right. Угу. Столик можно использовать как обеденный. Можно использовать
во дворе сидеть, обедать. А если скатерку убрать, можно играть. И прилагается инструкция игры. Each team takes turn attempting to shoot ping pong balls into the opponent's cups. If a ball lands in a cup, the contents of that cup are consumed by the other team and the cup is removed from the table. So yeah, if it's got drinks in, so the other team, one of the other team has to drink it and then take the cup away. Teams of 2 or 4 people. 3, 6 or 10 plastic cups and 2 water cups, not included. Для игры нужны стаканы пивные, пиво и теннисный мячик. Но я думаю, что русские в эту игру вряд ли будут играть, потому что мячик должен попадать в стакан с пивом, а потом пиво должно выпиваться. Вышла на прогулку с собаками. Посмотрите, Черри что творит. При всем при том, что она ничего не видит. И ей уже 17 лет. Разудалая наша собачка. Go back, Черри. Come on. Go back. Go back, Черри. Come on. Помните, в середине июня мы ездили в Норвич на свадьбу к племяннице Пола. Вот они нам прислали открытку, благодарственная надпись о том, что они благодарят нас за то, что мы были у них на свадьбе и подарили подарок. Ну, мы подарили деньги. По-моему, в Яндексе есть короткий сюжет. Я снимала, как производил фотограф вот эти съемки с дымом. Вот посмотрите, что получилось. Они сделали такую открытку, подписали от руки. Вот так. Знаете, приятно получить открытку. Очень приятно. Буквально 1,5 недели назад это поле убрали и прошли с дисками. Посмотрите, сколько сорняка успела вылезть. У нас было много дождей, и это способствовало росту сорняка. На этих полях хозяин фермы снова будет сеять весенний ячмень, так как это поле, оно заражено каким-то черным сорняком. Я не поняла, как этот сорняк называется по-русски. Пока он не удалит этот сорняк, ничего другого он сеять здесь не будет. Лучше молодцы, don't let him move. Yeah, what's all this about again? Cup of tea, Daddy. Do you want cuppa? Yeah, I know you want that. Cuppa. Yeah. Lily Poo want cuppa, huh? Lily Poo's want cuppa. Yeah. Yeah, well, let me get my cuppa then. I told you, mine's the top half, yours is the bottom half. Hey? I need to drink my top half first. Show Daddy, where's cuppa? Where's cuppa? Can I go in the cuppa now? Where is it? Okay, I'm getting it. Well, you got to get down so I can get... No. You got to get down so I can get the cuppa.
Lily, let Daddy have a cuppa. Let me cuppa. Get down there. No, not right down. There. Okay, jump. Оп. Cuppa, Lily. There we go. There we go. На этом я закончу мой сюжет. Надеюсь, что вам понравилось. Будет очень приятно, если вы поставите лайк или напишите комментарий. Кто не подписан, подписывайтесь на мой канал, чтобы не пропустить новые выпуски. Okay. Mine first. Lily's. Спасибо вам за просмотр. А пока, пока-пока.